Мне было лет 5, может быть 6. Мама работала с 8 до 8, а папа по сменам. Было часов 10 утра. Я не пошла в детский сад, потому что простыла. Я играла в своей комнате, когда услышала стук в дверь. Я подошла и спросила: «Кто там?» Это я, мама. Открой мне дверь. Был ли голос похож на мамин, этого я не помню. Но я точно помню, что тогда поверила, будто за дверью стоит моя мама. «Сейчас я открою», — сказала я и начала оглядывать коридор в поисках ключей от двери. Стук становился настойчивее и громче, а голос все повторял: Аня, открой дверь. Аня, скорее. Это мама, открой. Аня! Аня! Сейчас. — отвечала я, лихорадочно пытаясь справиться со сложным замком. В 5 лет я еще не умела открывать двери. Может быть, это меня и спасло. Стук не умолкал, а наоборот становился все сильнее. Голос уже не просил, он требовал открыть, угрожая: Ты же не хочешь, чтобы мама ушла навсегда? Не хочу, мама, у меня не получается открыть дверь. Крикнула я и расплакалась. Я взяла стул из кухни и поднесла его к двери, чтобы посмотреть в глазок. В ту секунду, когда я посмотрела в него, закончилось все. И стук, и крик. За дверью я увидела только пустой лестничный пролет. Я села на стул и начала плакать. Проснулся папа, и я рассказала ему все. Он сказал, что не слышал никаких стуков, слышал только мой плач. Надо ли говорить, что моя мама все это время была на работе и, конечно же, не теряла своих ключей?